Что, думала? Я думала, в последнем Антон выиграет. Я была уверена. Ну, попадал чуть-чуть Артурчик. Первый хороший сделал. Санечек, молодец. Полина молодец тоже. Один голос на тебя. Егорчик, молодец. Что скажешь? Ну ничего страшного. Форсу не страшно проиграть. Да, молодец. Шумим для команды Твинти! Делаем шум для команды X-Maker! Потянуло, да. Да. Так, по поводу выхода. Назарчик, затянул, дружище. Хорошо, но типа 3 раза встал. Это только команды, которые принимают участие в Скажите, впечатление ваше, что нормально? Это уже... Ребятки, хорошо, все нормально. Бились против сильных ребят. Все отлично. Молодец. Тимур, правую руку сюда, правую. Оп, скручиваем. Оп, Ой. оп, удар. Бам! Четверка финалистов. Би-бой Бес, шум аплодисменты. Би-бой Кросс, шум аплодисменты. Би-бой Кеннон, шум аплодисменты. И би-бой Томпсон, шум аплодисменты. Пацаны, давайте фотка на память. Поздравляю. Становитесь. Я бы не понял, что ты